Будьте здоровы, люди вольные. Сейчас такая погода, позднеосенняя, промозглая, сырая. Весь лес сырой. Даже стоячие деревья сырые. Вот такие вот полуупавшие, наклонившиеся. Тем более. Ну, собственно, как известно, костер лучше разжигать из сухостоя. Вот это дерево, оно хоть и сухое само по себе, но оно уже не первый день вот в таком наклоненном состоянии. Соответственно, на таких деревьях влаги больше. Но сейчас сырой весь лес, поэтому я хочу показать способ, которым чаще всего пользуюсь, когда нужно вот в такое время года, либо просто во время, когда лес полностью сырой, разжечь костер. И, значит, использовать я буду не сухостой для наглядности, а вот такое вот полуповаленное дерево. Для начала повалю это дерево. Оно, в общем-то, держится только на верхней ветке стоячей сосны. То есть, в принципе, его раскачая, можно попробовать повалить. Все четко, фотоаппарат жив, поэтому продолжаем. В общем-то, все это можно проделать с помощью одного топора или даже вообще с помощью одного ножа. Вот. Но мне сейчас просто некогда этим заниматься, поэтому я покажу вариант, который побыстрее. Это используя и пилу, и топор. Вот этот вот участок поваленного дерева, его будет достаточно. Ну вот, этих 3 полешек для демонстрации будет достаточно. Существует абсолютно справедливое мнение о том, что лучше всего костер сжечь из сухостоя. Сухостой, то есть это дерево, которое уже мертвое, сухое, но оно стоит вертикально. Вот это дерево, оно было наклонено, то есть полуповаленное такое дерево. Собственно, любое дерево впитывает влагу. Но поваленные деревья впитывают влагу сильнее, потому что они, так скажем, расположены более горизонтально, под углом. Вот так вот будет, наверное, правильнее. И, собственно, вот эти вот темные пятна, которые вот здесь на срезе видны, на спиле, собственно, это и есть влага, которая впитывается в древесину. И вот здесь вот, если заметно, вот в этой части вот это темное пятно, оно больше, толще. А здесь поменьше, раза в 2. Это вот как раз говорит о том, что дерево было вот наклонено вот так. И основная влага, вода от дождя впитывалась вот этой стороной. А это осталось более сухой, потому что была расположена к земле. Собственно, вот эта светлая часть в середине, в сердцевине дерева, это и есть сухая древесина. Практически сухая, из которой без проблем можно костер получить. Даже с одной спички. Сейчас ее нужно извлечь. В общем, извлечь вот эту сухую древесину можно несколькими способами. Один из способов — это вот так вот, таким вот образом. Вот так, стесать вот это сырое место и оставить только сердцевину. Можно поступить другим способом. То есть разрубить пополам, потом еще раз пополам и вырубить вот эти части. Ну, сейчас я попробую это сделать и тем, и другим способом.
Сейчас прицелимся. Вот так. То есть и сейчас здесь древесина сухая. Вот здесь. Разрубим еще пополам. Собственно, вот эти вот уголки нас интересуют. Их вырубить уже нужно аккуратно. Вот этот кусочек дерева, это абсолютно сухая, ну не абсолютно, конечно, но настолько сухая древесина, что ее будет достаточно, чтобы развести без проблем костер. Степень влажности древесины можно проверить губами. То есть прислонив губы, губами сразу чувствуется, насколько сырое дерево. Но вот эта вот часть полежка сырая, ее выбрасывать не нужно. Вот даже видно вот эти вот темные пятна влаги. Выбрасывать ее не нужно, оно тоже пойдет в костер. Ее просто нужно отложить в сторонку. Вот еще один кусочек сухой древесины. А этот тоже откладываем. Еще один кусочек. Это откладываем. И еще один. Вот, то есть вот уже из этого можно развести костерчик, который уже растопит вот эту более сырую древесину. Ну, сейчас еще один способ, как извлечь сухую древесину, это вырубить, срубить вот эти вот, так скажем, края. Надо просто прицелиться. То есть отрубить не пополам, а чуть поменьше. Ну, собственно, вот эта вот деревяшечка квадратная, которая получилась, она тоже достаточно сухая. Это все откладываем. Главное еще преимущество вот этой вот квадратной деревяшечки, это и то, что из нее легко наделать лучинок, щепок для растопки. Просто нужно половинить ее. Половинить до тех пор, пока не будет уже достаточно. Ну, собственно, опять же, истина, которая неоспорима. Чем тщательнее, дольше подготавливается костер, тем быстрее, лучше он загорится. Но я сейчас не буду тут сидеть, корпеть, некогда, потому что поэтому все по-быстрому. Надеюсь, что все как обычно получится. После того, как щепочки, палочки заготовлены, можно себе еще немножко упростить процесс разжигания. Взять какую-нибудь вот такую вот сухую палочку и
вот так вот настругать щепы. Имеется в виду щепы, которые поменьше. Совсем вот стружки. Это еще нужно для того, что не всегда бывает по факту сухая растопка. Даже в хвойном лесу не всегда бывает просто найти где-то какие-то ветки сухие. Особенно вот в такую погоду, когда влажность воздуха очень высокая. А вот таким вот образом можно быстро получить опилки, вот такие стружечки. Тоненькие, маленькие, которые вспыхивают от спички очень быстро. Сухие, и далеко не надо никуда ходить. После того, как стружка в достаточном количестве заготовлена, нужно сложить костровище. Ну, собственно, вот две дощечки подкладываются на землю, чтобы влага не сильно снизу шла. Вот, все это, вся стружечка укладывается вот такой вот, как кучкой. Дальше нужно вот что-то вроде стеночки сделать. Вот так вот. И уже сверху тонкие палочки. Палочки лучше совсем тонкие заготовить тоже заранее. Чем тоньше будут они, тем лучше. Я как-то показывал в пищевом костре, что нужно палочки разных калибров, так скажем, и потоньше, и потолще. Здесь, в общем-то, то же самое. Ну вот примерно так. Ну что, пробуем. Есть всего одна спичка. Как схватилось, сразу надо подкладывать потолще, но не заваливать. Стружка и щепочки вот эти вот, они быстро выгорают, поэтому важно не тормозить, а подкладывать дровишки.
В общем-то, дров у нас осталось еще очень много. Вот это вот все. Еще одно целое полено. Сейчас уже можно подложить вот такую побольше уже. Вот эти вот сухие, их тоже можно поставить. Влажные чуть попозже. Ну, собственно, вот и все. А дальше уже из этого костра можно сделать все, что угодно. Можно хоть пищевой, хоть надью, хоть чего. Все просто.